Вітаю всіх. Сьогодні ми починаємо новий цикл відео про роботу громадської організації Українська Діаспора» і в нас в гостях Сергій Подорога. Вітаю Привет, вас. Александр. Розкажіть, будь ласка, як виникла идея створити громадську організацію тут в Чехии? Ну, общественная организация виникла в ответ на блокирование подпоков, которое было на то и о, блокирование курсов для мужчин. Он будет не ограничиться только мужчинами, а, то есть все, все, проблемы украинцев, о которых не говорят другие общественные организации, мы ну, их поднимаем. Какая, э, на вашу думку, зараз основная мета, цель, чем будет заниматься организация? Мы этим уже занимаемся, мы доносим э, еврочиновникам які відсутні проблеми у українській діаспорі і представляємо українську діаспору Опять же, років. Ні одна з громадських організацій не говорить про проблеми, про які ми говоримо. Тому ми пишемо звернення і цивілі. Наскільки я знаю, на сьогоднішній день від громадської організації активістами написано дуже багато звернень, листів. Можете сказати пару слів про це? да, мы написали петицию уже и в Польшу, и в Польше, и, э, и, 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 когда мы узнали о создании каких-то хабов единства еще в феврале, там, а, Чернышову за бюджетные деньги ездил по всем странам где сразу задали вопрос и Чернышову, что это будет за хабы единства. И вот как раз тема нашего видео, это ответ, который нам пришел от э, Министерства, так называемого, единства Чернышова. А можете сказать, в чому суть звернення до Міністерства национальной єдності України? А, Які були ну, питання Чернышов... підняти? А, Чернышов еще, в, получается, в своем интервью ТПС, а, сейчас скажу точно, в феврале месяце вроде бы сказал, что для после военного ведомления Украины потребно, это я 4,5 миллиона противников. Соответственно, они хотят получать за границей, и у нас мы задали им вопрос. No. Если, например, кто-то захочет вернуться, и у кого-то, например, разрушено жилье, будет ли предоставляться жилье, соответственно, если возвращаться теми детские сады социальная инфраструктура, будут ли гарантии у людей? бронирования, потому что Чернышов пообещал, что все работы будут забронированы, есть у них гарантия не быть мобилизированными, и, соответственно, вопрос, в Украине сейчас в армии хотят разрешать стрелять по первым протестам. У нас был вопрос, если, например, не будут выдавать зарплату, и будут ли митинговать, как, например, в 90-х годах, шахтеры стучали касками из Донбасса.

Чи очікували ви саме таку відповідь отримати, чи задовільняється відповідь людей? Так, да, ми очікували на таку відповідь конкретно і сказати А Ні, людей це не справи. Так. Тоді питання виникає: на вашу думку, чи доцільне створення цих хабів, і дійсно, чи. Какая затребованность таких хабов будет саме сбоку украинцев, которые проживают в Европе? Абсолютно не сильно, потому что я, не в моем мнении, я хочу процитировать, например, буду говорить именно про Чехию, есть исследование, там ссылка, я надеюсь, вы, Александр, вставите в YouTube, вот, исследование было проведено в Чехии, только 21% украинских беженцев хотят вернуться домой в ближайшие два года. 75% хотят остаться за границей в Чейке или в другой стране. Это официальное исследование, которое проводила там не какая-то оппозиция, ну, в просто организация, которая занимается опросами, а, там у много вопросов, и в том числе был задан вопрос, хотите ли вы вернуться в Украину. А, второе, в Чейке стартует программа специального внж и на него подали 80 тысяч человек. Это около 25% от общего количества. То есть люди уже планируют долгосрочно, это программа для долгосрочного то есть люди уже планируют как-то долгосрочно оставаться в Чехии, в, России, в России. Самый главный вопрос, для кого нужно Если 75% и сказали, что они не будут возвращаться, и уже 25%, так как в Чехии около 300-350 тысяч беженцев, 80 тисяч, а якщо не склаються, около 20-25%. я пам'ятаю у відповіді. Є перелічені сфери, якими буде займатися. Займатися будуть ці хаби, і в мене виникає питання: наскільки я розумію, цим всім вже займаються різні організації, які допомагають тут біженцям в Чехії. — Для чего дублировать? — Да, это полное дублирование, всем этим, а, как там, а, культура, юридическая помощь, этим всем уже занимается организации в Чехии, а, они не только в столице Чехии, в Праге, они в каждом маленьком городе, в принципе, есть, потому что я сам переезжал, уже поменял три города, и, в принципе, в любом городе эти все приезжают. Они занимаются раздачей гуманитарки, образно говоря, раздачей гречки до раздачи вещей, юридические услуги, организуют культурные мероприятия, показывают украинских фильмов, там выставки, фотовыставки, то есть всячески ну, занимаются культурой, организовывают молодежные курсы, у меня дети ходили, то есть все это уже есть. Я не понимаю, зачем нужен праве, в который будет заниматься этим же самым. То есть это есть, я уже это есть какой-то, но что бы на корисно могли бы сделать міністерство данное министерство да, для украинцев за кордоном, что ждут люди сейчас? Корисно не мешать. Самое корисно. закрыться и не мешать. То, как бы, ничего корисного они не делают. Они не только напросто просто мешают. Например, не выдача, опять же, тех же паспортов. Мы не знаем цифр по Чехии. По Польше это 80 тысяч мужчин. Но ну, это коснулось не только мужчин, это коснулось и семей. Соответственно, без паспорта вы потеряете работу, потому что привязан к паспорту, не сможете определить там ВЖ, ПФЖ, ну как бы теряете свою легальное Потому что мы не видим нет какой помощи от посольства. Люди приходили под посольство, им там что-то обещали. Вы сами, по-моему, участник митинга. Так, я был участник митинга в конце липня, проходил митинг. И я помню, что единственная Внятна відповідь від представника посольства була, що це не наша юрисдикція, ДП документ, ми ніяк на нього не впливаємо. Це Міграційна служба України, вони їм підпорядковуються, і таким чином ми вам нічим допомогти не можемо. Тобто, от і вся допомога була. Хоча я, наскільки пам'ятаю, в профільному законі для посольств. І консульств, їх основні обов'язки це захищати якраз інтереси українців за кордоном. Але дійсно ніякої допомоги, крім того, що вони давали невірну інформацію чешським чешській владі про те, що паспорта видають, і кожен чоловік може без проблем, виконавши якісь там умови, отримати паспорт, що насправді не було неправдою. Тому дійсно, все, що йде по лінії консульства, ніяк не допомагає саме в проблемах українців і саме в актуальних проблемах. Але про це, до речі, буде наступне відео. Ми поговоримо про те, яка зараз ситуація з видачею паспортів, і наскільки взагалі реально отримати паспорти чоловікам особливо українським. І ця зустріч буде з паном Андрієм, який вів. Від самого початку телеграм канал по ДП-документу неофіційний. І, до речі, він дуже багато допоміг нам в боротьбі за наші паспорта, які майже рік зависли в ДП документ. Так що всіх запрошую підписатись на канал. І буквально найближчими днями чекайте відео про стан справ поточний. Видача документів не тільки паспортів, а й id карт Також буде інформація по тому, як можна отримати паспорти для дітей 16-18 років. Атвіти все-таки є кратка. Ми спросили, що буде відповідно, буде представлятися жильову. Ми отримали атлетство. отримайте статус. Що там буде? Непонятно, що там буде. Інфраструктура, у них є стратегія. ни цифр, ни планов. самое интересное, это вопрос с бронью. Чернышов прямо в э, своих интервью говорил о том, что люди будут гарантированно забронированы. Но есть случаи, когда эти случаи говорит, не, не какие-то позиционные журналисты. Вот я хочу зачитать, что Александр Федеевко, член комитета Верховной Рады Украины, так, Национальной безопасности обороны, народ, народ, в грудне мы на, Урок, на своей странице в Фейсбуке, прямо описал несколько випадків, когда протоколы против, и противники ТЦК примусово мобилизуют противников, называются на их бронь. Дальше. Мер Одессы Геннадий Труханов рассказал на міськраді, как три дні міськрада доводил до ТЦК, что не можно мобилизовать работников, которые э, хотели отремонтировать трубу котельной. Эта труба такого высоты, что эту работу не делал никто. Вот они нашли этот кран, они нашли этих работников, и сразу мобилизировали ТЦК, и не три дня не, не, могли их оттуда достать, чтобы провести эти работы. Дальше. Э об этом прямо говорят компании, о а, мобилизации производителей э -э, против. Броня. Компания ОКО Камера, которая вырабатывает тепловизоры для дроби, заявила, что Печерский ТЦК утримал, там намагался мобилизоваться одной из коревников компаний, у которого есть дроби. То есть я привел буквально три случая, но уже эти случаи, соответственно, говорят не какие-то там оппозиционные журналисты, а говорят о самих представители компании, то, что мобилизируют а, работников с бронью, там, мэр, член народ, народных Александр Федеенко, ну и задали конкретный вопрос, будет ли гарантия о том, что если люди вернутся и, соответственно, не получат бронирование, как обещал Чернышев, что их заберет, а там нет. Что думаете? Как говорится, так. И был вопрос, соответственно, если на разрешат стрелять, то какая гарантия, что стрелять в мирных митингах? Да, что, оно, как митинговали шахтеры в 90-х годах, ну, может же быть, что какое-то предприятие не уплатит оплату. Может быть. Где гарантия, что на не будут стрелять в этих мирных протестующих, которые там стучат кафель? Тобто, я розумію, на всі ці питання відповіді просто не було. Не було. Тим більше, сам Чернішок говорить, 3,5 мільйона роботи. Завдайте інфраструктуру, дайте гарантію. Таким чином, Міністерство єдності існує, гроші на нього виділяються. Я пам'ятаю, була стаття щось більше 150 мільйонів було виділено, так. О, не помню, но какая-то, да, огромная ступа Для чего? Для дублирования тех общественных организаций, которые уже есть. Я сейчас могу спокойно получить юридические услуги, там, э, культурные мероприятия, есть правильные библиотеки, есть центр ВРО, я могу сейчас пойти и получить эти услуги. Мне не нужно ехать в Прагу для УСАПа, не Ну, то есть, получается, что а те актуальные вопросы, на которые реально может ответить только украинская сторона, Вони залишаються без відповіді. Тобто немає гарантії броні для тих працівників, хто хоче повертатись. Е, на, ну, принаймні на папері ми їх не побачили так же ж, цих відповідей немає. Е, а, гарантії... Я, я, гарантії, мені ч... каже, що... да, я вас они Мені и що вони спеціально і ЦОЗДІ повітря ХАБСТО а, просто. так сказать, да, предлагать какие-то вакансии, мы же все понимаем, не все смогли устроиться в Европу. Ну, это тяжело. Тем более украинская власть еще год не выдавала паспорта, у людей есть проблемы, и они, скорее всего, будут предлагать какие-то вакансии. Зарплата, скорее всего, которая гораздо превышает не только украинскую, но и чешскую. чтобы люди, соответственно, возвращались в Украину, им будут гарантировать какое-то бронирование. Но на самом деле не буду этот человек мобилизировать, как мы видим. Эти хотя бы три случаев, которые я уже начитал в неких горах, мне кажется, вот для того, это и возможно было, чтобы да, предложить какую-то работу. Заманчивую вакансию с хорошей зарплатой. Добре, ваші подальші дії, отримали ви відповідь? Відповідь не задовольняє не вас ні людей, учасників громадської організації. Які подальші кроки ви зробите? Ну, мы, соответственно, переведем эту выставку на, на чешский другие языки, на английский. И Чернышев уже подписывал э, создание УГИТАПов с министром внутренних дел Чехии Витом Но Мы хотим ему задать вопрос, а куда мы должны вернуться? Во-первых, 75% людей, мы видим, по вопросу, не хотят возвращаться. 80 тысяч человек уже в Чехии проголосовали руками, ну, э, подали задость на специальное проживание, вот и все эти люди не хотят возвращаться, и куда они должны возвращаться? Туда, где не хотят это Как бы никакой гарантии не ни жилья, ни социальной инфраструктуры, где нарушаются все права человека. Мы видим каждый день эти видео о похищении людей, я говорю, это в открытом на сайте Совпом международной конвенции. Я считаю, и на сайте расписал, почему. Это похищение людей. Но это уже какая-то другая тема нашего интервью. Также Преследование оппозиционных журналистов, вот эти все э, стремления дать нацевать возможность стрелять людей, такого даже не было при Януковиче. Ну, как, куда люди должны возвращаться? Все должны И соответственно задать второму подписанту эти все вопросы. Куда нас так отвлекут? Бы... Чи є в планах повторні запити робить до украинской стороны с разъяснением? Да нет, никаких я вообще не собирался обращаться к украинской стороне, ну, как общественная организация, работать по запросам людей. Я попросили люди, соответственно, которых волновал этот вопрос по Юнит-Хаб, сделать запрос. Я его сделал. Но если будет запрос от людей, мне кажется, что уже никаких запросов нет. Тем более, вот появилось видео, гуляет с послом Украины в Германии, да, который... Охранил. Так, так. Потому, как, какие могут быть запросы? Ну, будет запросы от людей, конечно, вот пошло. У меня нет, как говорится, запросов. И, и так все понятно. В принципе. Будут запросы, пожалуйста, если у вас есть запрос, э, обращайтесь в мою общественную организацию. Если украинцам спокойно жить, легально работать, опять же, легально работать. В странах Европейского Союза не надо нас возвращать. Мы, прежде всего, люди. Каждый должен решать, где ему быть. Не нужно сделать какие-то сначала условия, и потом люди без всякой рекламы начнут возвращаться. Они могут все эти вакансии посмотреть в интернете. То есть, я не знаю, людей делают абсолютно дураков, которые не могут посмотреть вакансии в интернете, и вернуться или купить там билет. Я не знаю, за кого действует власть. Тем более, что люди выезжали и до войны, понимаете, и до 2014 -го года люди выезжали до нападения России. То есть они выезжали за кращей жизнь. Люди уже тут по 20 лет, по 30 работают. Больше, чем... Нужно окончание войны, смена власти, прежде всего, улучшение прав человека, чтобы были права человека какие-то, не то, что сейчас творится. Борьба с коррупцией должна быть какие-то зарплаты, соответственно, не минимальные. И люди будут возвращаться. Не нужны никакие хапы, нам не Люди не идут. Не делайте из людей идут. Там... это? -то такое у меня эмоциональное уже свернение до нашей власти. Почему-то с людей делают какие-то Делают какую-то рекламную кампанию. Люди тоже, все, все голосуют ногами против. Так что спасибо вам, Александр. Да, Слово всего. Дякую вам, пане Сергія, також за запит, який ви зробили до Внітрі по якраз спеціальному ВНЖ для України. Ждемо Ждем відповідь по консульських послуг, да, По э, спеціальному ВНЖ ми отримали відповідь, Олександр зробив відео по цьому поводу. Спасибо. як ответы, говорится, будуть, говорится, будут новая новая тема. Для... ваше видео, кто смотрит, соответственно, это видео, если вам нужны запросы, если а, волнуют какие-то вопросы не только в Чехии, в других странах, пожалуйста, нас, где на контакты, общественной организации, обращайтесь, мы будем делать соответствующие запросы. Так, под То видео... Под видео я залежу сайт э, громадской организации, также посылание на материалы, э, также выкладываем ответ э, Министерства Едности. І до нових зустрічей. Я думаю, наступне відео будуть дуже цікаві і актуальні для всіх українців Чехії, не тільки і в Європі. І ще раз повторюсь: наступне відео буде про поточний стан видачі паспортів, а особливо чоловікам від 18 до 60. Чекайте буквально на днях. До нових зустрічей. Всім О, до да, я ще скажу один питання? Якщо так скаже пан Андрій, то якщо у вас діти. 17-летние, особенно мальчики, то оформляйте сейчас хотя бы детский программ паспорт. Будет 18 лет, нет никакой гарантии своего что... к сожалению, так да, лучше, как говорится, засолить эти паспорта, потому что если меня слушают родители детей, особенно мальчиков, 16-17 лет, уже сейчас оформляйте по закону Украины, вы имеете право два паспорта, можно что-то було і не оставило нас, як а, власне, ідентифікаційних документів. Дякую, пане Сергій. Дякую, Олександр. Всіх глядачів прошу не забудьте підписатись, щоб не пропустити цікаві відео. Актуальна інформація для всіх українців за кордоном. Також ставте лайк, щоб більше українців отримали цю інформацію. До новых встреч. До побачення. До побачення, Александр.